ты вечер кончил. Как я рад. Пора б хотя бы на миг забыться. Весь этот шумный сброд, весь этот маскарад еще в уме моем кружится! Бог справедлив. Я теперь едва ли не осужден нести печали за все грехи минувших дней. Бывало так, меня чужие жены ждали. Теперь я жду жены своей. Арбенин! Арбенин! Вы знаете, кто я? Я знаю, кто вы были. Что, барыня, когда же будет? Обещалось в 12-м часу. Теперь сейчас второй. Не началась это, она осталась? Не знаю. О-хо, будто бы. Ступай. Сейчас вы поступаете бесчестно. Чему? Мое лицо вам так же неизвестно, как маска. И я сам вас вижу в первый раз. Не верю. Что-то слишком вы меня боитесь. Вы трус! Вы трус! Пойдите прочь! Прощайте же, но берегитесь. Несчастье с вами будет в эту ночь. Постой! Постой! Пропал. Вот дал мне Бог заботу. Кто же? Трусливый враг какой-нибудь. А им ведь у меня нет счету. Здравствуй, Нина, наконец, давно пора. Неужели так поздно? Я жду тебя уже целый час. Серьезно? Как ты мил. Ой, я думаю, глупец, он ждет себя, а я... Ах, мой творец, да ты всегда не в духе. Смотришь грозно, и на тебя ничем не угодишь. Скучаешь ты со мной розно. А встретимся, ворчишь? Скажи мне просто, Нина, кинь свет. Ну что ты? Я буду жить с тобой и для тебя. Послушай, нас с тобой одной судьбы оковы связали навсегда. Ошибки, может быть, не мне и не тебе судить. Ты молода. Летами душою. В огромной книге жизни ты прошла один заглавный лист. Ох, и пред тобой открыто, открыто море счастья и зла. Иди, иди любой дорогой, надейся и мечтай вдали. Надежды много. А в прошлом жизнь твоя бела, ни сердца моего, ни своего не знаю. Ты отдалась мне и любишь. Любишь, верь мне. Но безотчетно, чувствами играя, вот, и резвись, как дитя. Нина, послушай, но я люблю меня, чем. Я все видел, все перечувствовал, все понял, все узнал. Любил я часто. Чаще ненавидел, но более всего страдал.
Сначала все хотел, потом все презирал я. То сам себя не понимал я, то мир меня не понимал. На жизни я узнал свою печать проклятия и холодно закрыл объятия для чувств и счастья земли. Так буду многие пришли. Но скоро, скоро черствая кора с моей души слетела. Мир прекрасный, моим глазам открылся не напрасно. Я воскрес, воскрес для жизни и добра. Ты странный человек. Когда красноречиво ты про любовь свою рассказываешь мне, и голова твоя в огне, и мысль твоя сияет живо, тогда всему я верю без труда. Но часто... Часто? Нет, но иногда. Я сердцем слишком стар. Ты слишком молода, но чувствовать могли бы мы ровно. И помнится, в твои года всему я верил безусловно. Опять ты недоволен, боже мой! Счастлив. Счастлив. Я жестокий, безумный клеветник. Далеко, далеко от толпы, завистливо и зло, я счастлив. Я с тобой. А где твой другой браслет? Потерян. Потерян. Ну что ж, беды великой в этом нет, он 25 рублей, конечно, не дороже. Отчего я этим так смущен, такое странное, мне шепчет подозрение. Уже это было только сон, а это пробуждение. Тебя понять я право не могу. Браслет? Потерян? Нет, я лгу. Сходство! Верно, уронила я в карете его. Велите обыскать. Конечно, я его не смела взять, когда папа родила. Карету. Карету обыщите вдоль и поперек. Потерян там браслет. Избави Бог тебя вернуться без него! А через те счастье мое тут речь идет. А если он и там браслета не найдет? Так стало быть, в другом месте. И где ты знаешь? Первый раз так скупого и так сурово. И чтоб скорее утешить вас, я завтра же скажу такой же точно новый. Ну что? Скорее отвечай. Я перешарил всю карету и не нашел там. Нету! Я это знал. Ступай. Конечно, в маскараде он потерян. Маскараде? Так вы были там? Что стоило бы вам сказать об этом прежде? Я уверен, что мне тогда и нет позволено бы честь вас проводить туда и вас домой отвезть. Я бы не помешал ни строгим наблюдением, ни пошлой нежностью своей. С кем были вы? Спросите у людей. Они вам скажут все, и даже с прибавлением. Они по пунктам объяснят, кто был там, с кем я говорила, кому браслет на память подарил. И вы узнаете все лучше во сто крат, чем если б съездили вы сами в маскарад. Смешно, смешно, ей-богу. И не стыдно ли, не грех, из пустяков поднять тревогу? Дай бог, чтобы это был не твой последний смех. О, если ваши продолжатся бредни, то этот верно не последний. Послушай, Нина! Я смешон, конечно. Тем, что люблю тебя так сильно, бесконечно, как
может только человек любить! И что за дело? У других на свете надежды цели миллион, у одного богатства есть предмет, у другой в науке погружен, кто добивается чинов, крестов и славы, тот ищет общество, забыл, тот странствует, тому игра волнует кровь. Я странствовал, играл, был ветрен и трудился спасти друзей. Коварную любовь, чинов я не хотел, а славы не добился. Богатый без гроша был скуп и утомим. Везде я видел зло, и гордый перед ним нигде не преклонился. Все, что осталось мне от жизни, это ты, создание славы. Ну, ангел высоты, твоя улыбка, взор, дыхание. Я человек, пока они мои. Из них нет у меня ни счастья, ни души, ни чувства, ни существования. Если я обманут, если я обманут, если на груди моей змея так много дней была забита, если точно я правду отгадал, и ласку усыплен с другим, а смирен был заочно. Послушай, Нина, я рожден с душой кипучей, как лава, покуда не растопится тверда она, как камень. Но плоха забава с ее потоком встретиться тогда, тогда, не ожидая прощения закона, я на вещь свою не призову, но сам, без слез и сожаления, две наши жизни разорву! Не подходи, он как ты страшен! Жаль, я страшен. Нет, ты шутишь. Я смешон! Смейтесь, смейтесь надо мной. Зачем, достигнув цели, бегите трепетать? Ну где же он? Где? Любовник, пламенная игрушка маскирана! Пускай потешится, пойдет. Вы дали мне вкусить все муки ада, и это лишь не достает. Так вот, какое подозрение. Я думаю, всему виной один браслет. Поверьте, ваше поведение не я одна, но смеет весь свет. Смейтесь. Смейтесь надо мной, вы все глупцы земные. Беспечные, но жалкие мужья, которых некогда обманывала я, которые меж тем живете, как святые в раю. Вот и мой рай, небесный и земной. Ох, я знаю. Я знаю все. Прочь! Не думал я, глупец, что тронут с тоской, с раскаянием во всем. Передо мной она откроется, упавшая на колено. Но я бы смягчился, если бы видал одну слезу. Одну! Смех мне был ответом. Не знаю, кто меня оклеветал. Но я прощаю вам! Я невиновна в этом. Жалею, хоть помочь вам не могу. И чтобы утешить вас, конечно, не солгу. О, замолчи! Замолчи, прошу тебя, довольно! Но слушай, я невинна, пусть меня накажет Бог, послушай! Иисус, я знаю все, что скажешь ты. Мне больно твои упреки слушать, я люблю тебя, Евгений! О, по чести! По чести! Признание впору. Ну, выслушай мою. О, Боже, ну чего ж ты хочешь? Мести. Кому ж ты хочешь мстить? День придет, и мне вы надеетесь. Не мне ли? Что ж медлишь ты? Геройство к вам не идет. Кому ж? Вы за кого боитесь? Неужели долго ждет меня таких минут? О, перестань. Ты ревностью своей меня убьешь. Я не умею просить. И ты неумолим. Но я и тут тебе прощаю. Лишний труд. Однако есть и Бог. Жалею!
смеешься, может быть. Нет. Плачь. Жаль, что поздно.